пройдите по ссылке, расположенной под видео. Называется «Поддержать канал». Поддержите, если есть возможность, на развитие канала, на развитие видео. Так, начнем, дорогие мои. Сегодня будет сказка про белую голубку. Ия, юная голубка. Ия взрослеет, у нее есть свои желания и мечты. О трудностях и тяготах, радостях и первой любви. Сказка про Ию, белую голубку. Автор Солара Лайв. Так, начнем, дорогие мои. Красивая шкатулка. Красивая, таинственная, старинная шкатулка. Сейчас мы ее откроем. Для того, чтобы выпустить сказку. Открывается. Было яркое, солнечное, весеннее утро. Солнечные блики радостно играли на шевелящихся от легкого ветерка листьях березы. Под стрихой крыши старого дома растило свое потомство, состоящее из 2 птенцов, пара голубей, сизого самца и белой голубки. Птенцам было несколько дней от роду. Глазки еще не открылись. Но аппетит у малышей был отменный. Самца, ее красивого партнера, крупного, пепельного, сизого, не было в данный момент в их. Голубка нервничала по поводу его отсутствия. «Ну где же его носит?» — думала она. «Я уже хочу есть. Да и малыши еще голодны. А мне уже нечем кормить их». Ей требовалось всего лишь немного времени на отдых, а также полетать и поклевать чего-нибудь питательного для восстановления организма и восполнения питательного сотового молочка. Дом, на крыше которого свили себе уютное гнездышко голуби, находился в пригороде большого города. В отличие от грязного, шумного города, здесь царила в основном тишина. Изредка нарушаемая звуками, обычными для человеческого сельского поселения. Приятно пахло землей, травой,
Зачем его завели? У Тихона и Зои не было ответа. Зарезать они его не смогут, жалко. А продать так ведь родное уже стало. С десяток кур несушек и султан птичьего гарема, рыжий петух Борька. Такой задиристый, что Зоя, когда заходила в курятник, ругалась на него знатно и грозилась свалить с него зубы. Но Борька давно уже понял ее добрую натуру и пользовался этим как мог. Была собака, Пегий Капельтосик, яркий представитель местного дворянства. Крупный пес с густым мехом, из-за чего по всему двору постоянно валялись, летали клочки шерсти. Висячими ушами и умной вытянутой мордой. У Тусика была собственная теплая будка. Но чем он безмерно гордился, отгонял от нее покусившихся. Была и цепь. Но цепь использовалась только в официальных случаях. Вроде прибытия гостей. И, наконец, самый страшный кошмар голубиной пары. Кошка Смолк. О кошке придется рассказать более подробно. Звали ее Смолка. Почему? Да потому что ее шкурка была черная, как смоль. Шерсть смольки короткая и блестящая. Лапы стройные, хвост длинный. А характер? Не приведи про матерь зла. Птица, ипостась сладой, великой небесной матери, подумала голубка. Смолька была красой всех окрестных котов, кошек, собак и прочей живности. Обо всем имела свое мнение. Была непримиримым истребителем мышей, крыс и голубей. Правда, последних она как бы гоняла, но без излишнего рвения. Парочку, поселившуюся под крышей, она считала своими. Получила как-то полотенце от хозяйки за преследование голубей. Поэтому, если и гоняла их, то только в отсутствие хозяев. И не всерьез. Но для голубки слышать ее и, не дай бог, про матери видеть всегда было большим стрессом. И то, что уже второй год пара вела гнездо, выращивала и высиживала птенцов под крышей этого дома, голубка считала исключительно своей заслугой. Птенцы пищали и не унимались. Маленькие клювики издавали на диво громкие звуки. А ее пары все еще не было. Вот, кажется, летит. Голубка слышала отлично, далеко, как оси голуби. Наконец-то птенцы, как будто поняв, что летит птица, пища, принялись кричать еще громче. Вдруг раздался дикий кошачий мяв. Истерично захлопали крылья, залаял Тусик. Нет, только не это, вскрикнула голубка. Только не он, только не с ним.
же это такое, думала голубка, выбираясь из-под крыши. Переисполненная отваги, до последнего упирая, защищать свою семью. Голубка расправила крылья и, воинственно озираясь, во дворе разворачивалась драматическая картина. Голубь, отец малышей, хаотично метался по двору на небольшой высоте, часто испуганно хлопая крыльями, теряя перья. Кошка Смолка носилась по всем доступным поверхностям, за забором, выше крыши, голове Тусика, рычала, издавая грозные, совсем не кошачьи звуки. Встыпленная шерсть и выпущенные когти говорили о нешуточном желании кошки поймать и растерзать голубя. «Ну, я тебе сейчас!» Голубка издала короткий боевой клич и бросилась на голову кошки, как раз проносящейся по ней. Смолка сбилась с траектории и с мявом отскочила в сторону. Что это было? — говорил ее взгляд. Голубка, совершив удачную атаку, снова взлетела на крышу. Голубь, воспользовавшись паузой в погоне, юркнул под стреком в их уютное защищенное местечко голодным деткам. Кошка, решив, двор снова стал тихим, мирным и сонным местом, как будто ничего и не было. Кошка, решив, что достаточно показала, кто здесь главный, отправилась по гребню забора искать неприятности в другом месте. Тусик, поняв, что представления больше не будет, покрутившись, улегся в тени яблони. А голубка, проводив взглядом кошку, слетела к птичьему двору за кормежку. Так в кормлении, заботах, войнах с кошкой проходили дни голубиной пары. Вот уже птенцы подросли и открыли глаза. Птенцов, как уже говорилось, было двое: мальчик и девочка, пока еще лысенькие, с розовой кожей, с редкими пучками перьев. Птенцы были еще те красавцы. Для матери они были самыми красивыми. Шло время. Оперение прибавлялось, и уже было видно, что дочка пошла к разовому мамочку. Голубку с белым оперением и редкими вкраплениями черных перышек. Только малышка взяла еще папину особенность. Ее перья на шейке слегка отливали зеленым металлическим блеском. А сыночек был полностью копией папы. Детки уже были размером с родителей и вовсю пробовали крылья.
дочкой каждый день наблюдая за жизнью в тихом пригороде, думала, вот скукота, вот бы полететь куда, откуда доносятся заманчивые необычные звуки. Всю ночь светит огни, там, наверное, замечательно, еды вкусной много. И то, что здесь. Мама говорила, дочь, как же скучно тут, все одно и то же. Как ты не хочешь туда, где совсем другая жизнь? Дочь, там, о чем ты говоришь, большой город. Там большое количество огромных коробок, в которых живут злые люди. Они убивают нас, ловят, привязывают к лапкам всякие штуки, с которыми сложно летать. А если зацепишься ими за что-нибудь, то погибнешь от голода. Там нет места таким, как мы. Мало еды. Дикие хищники, похожие на нашу смоль. Негде спрятаться зимой. А ужасные, грохочущие, вонючие, воняющие штуки, которые передвигаются по дорогам. Убили много наших собратьев. Я родилась там, еле спаслась, улетев сюда. Даже не думай о городе, дочь. Здесь наша жизнь. И здесь можно хорошо, спокойно жить и растить детей. Увещевала ее голубка. Сынок ничего такого не думал и уже посматривал в сторону местного элеватора, где всегда можно было найти много вкусного свежего зерна. Вот в чем счастье, был уверен он. Наступило лето. Жизнь шла своим чередом. Тихон и Зоя занимались ежедневной рутиной. По хозяйству кошка наводила страх на округу. Тусик охранял двор. Козы доились, куры неслись, а гордый своей значимостью петух Борька также продолжал стираться ко всему, что движется. Я оповещал округу, что солнце встает. И я так назвали свою милую малышку голубь. Наконец-то решилась. Улетела одним ранним утром. Ну что ж, видно, время пришло. Опечалилась мать. Только одного не знала мама голубка. И я подалась не куда-нибудь, а в город. Тот самый город, о котором так тщательно предупреждала ее мать. И я летела уже долго. Глава 3. Я летела уже долго и много выбилась из сил. К таким расстояниям она была непривычна. Город со своими высокими зданиями и трубами завода был как на ладони. Но на деле оказался дальше. Впрочем, я не унывала. Она была молода и оптимистична. А в этом
начали появляться первые дома. Трехэтажные. Но юной Ие они казались шикарными и огромными. Она увидела других голубей, гуляющих по крыше, сидящих в маленьких квадратных окошечках под крышей. Ух ты, как нас много! Восхитилась голубка. А почему крыши нет? Почему плоская верхушка дома? Наверное, специально сняли. Тут же голубей много. Чтобы им удобно было. И я начала снижаться, чтобы отдохнуть, познакомиться, пообщаться, узнать новости. «Привет», — сообщила она окружающим. Но вдруг вся стая голубей сорвалась с места и в едином порыве спланировала вниз. «Что? Куда? Что происходит?» — взывала в пустоту Ия. «Еда! Еда! Еда!» На разные голоса раздавалась издалека. «Еда! Ну ладно!» Смахнула крыльями и спланировала вниз, вслед за всеми голубками. В самом низу на земле, возле одного из подъездов, сидела старушка на скамейке и щедрой рукой рассыпала семечки. Голуби толкались, лопали крыльями, бегали, а некоторые по головам у соплеменников в надежде ухватить побольше и повкуснее или вообще что-нибудь ухватить. Наивная Ия подумала, наверное, они давно не ели. Или, может, были заняты чем. Ладно, не буду мешать. Ей хотелось полететь в самую гущу волнующих городских запахов и звуков. Хотелось в самый центр событий. Уж там-то я смогу посмотреть на все самое интересное. Вот какая-то круглая штуковина, похожая на колесо, со смешными корзинками, в которых едут люди. Глупые. Они ж так никуда и не приедут. Они же по кругу ездят. Может быть, им со стороны не видно. Люди же по земле ходят. Нет у них крыльев. Люди такие странные. Ах, как красиво. Что это? И как пахнет замечательно. Ах, фиолетовый, розовый, желтый, белый. Вокруг все зеленое. И я спустилась к огромной цветочной клумбе. У голубей отличное зрение. Они прекрасно отличают весь спектр цветов радуги, как и человек, плюс способны отличать ультрафиолетовый луч. Ох, проматерь, это же цветы, травки всякие разноцветные. Никогда столько не видела. Вот интересно, почему их нет там, где я жила? Может быть, люди не везде цвета видят. Наверное, в городе специально живут самые лучшие люди. Вот знала, я знала, а мама мне неправду говорила.
живой. Наверное, это чучело. Где-то тихо ставил в огороде такое. Да, город большой, и чучело должно быть большое. Ой, чуть не впилилась. Что это? Коробка со стеклышками. Но на какой высоте? Я же лечу высоко, высоко. А вдруг это тоже дом? Ой, а там человек за окном. Да, это дом, вот это да. О, я знаю, люди же летать не умеют. А что в таком доме? Кажется, что они летят. Хик, смешные. Вот же как бывает. Ой, какие тележки интересные. И много, и как. Едут друг за другом, как привязаны. Или и вправду привязаны. Точно привязаны. А какой неприятный запах. Прямо клуб черного дыма. Фу. А грохот. Нет, я тут точно не хочу жить. Полечу дальше. Чую запах воды. Туда, туда. О, как много воды. И много голубей и людей. Прямо веет влагой. Ой, смотрите, голуби прямо по воде ходят. А, там ступеньки под водой. Интересно, я смогу? Жарко так. Я сейчас расплавлюсь. Так что в воду, в воду. Ура! И я мягко приземлилась на борте красивого фонтана. Голуби чинно прохаживались по ступенькам фонтана, полоща плавно текущие в воде лапки и брюшки. Присоединившись к ним, головка от души поплескалась, поерошила перышки, попила водички. Ух ты, как хорошо! Закончив процедуру, пришла оглядываться в поисках еды. В сельской местности, где она родилась, еды было много и отборной. И пшеница себе, и овес, и отруби, травки полно, и семена разные. А что, сеять что-то я пока ничего не вижу. Не считаешь же всерьез ту бабочку семечками и толпу и такую. Нормальный кормежка. Не найдя ничего похожего на еду, голубка взмахнула крыльями и поднялась в воздух. А между прочим, надо уже и ночевку искать. Дела к вечеру близится. Дело к вечеру близится. Потом закат. А у меня уже крылья отваливаются, устала очень. Очень много впечатлений свалилось за один день на них. Есть хотелось, но еще больше хотелось спать. Глаза закрывались прямо на ходу. И я наконец увидела подходящую крышу со множеством башенок и отверстий в них. Опустившись на крышу, она забилась в маленькую квадратную нишу и закрыла глаза, уплывая в сон. И я успела подумать, где-то, наверное, они тут в городе прячут еду. Но ничего, завтра найду. И как наемся. Наступал новый день. Солнце пока еще потихоньку, но уже уверенно пробовало лучами небо. Розовая дымка под облаками обещала прекрасный солнечный день. И я открыла глаза и, чувствуя себя полностью выспавшись, начала прихорашиваться и чистить перышки. В сознании проносились картины прошлого, наполненного впечатлениями дня. И я была преисполнена
поиски еды 2 часа. Слегка озадаченная и присела отдохнуть на крышу одного из многочисленных домов. Других голубей здесь не было. Это немного озадачило ее. Что это может быть, спросила себя и обычно везде на крыше домов есть голуби. А здесь пусто, как будто все вымерли. И куда все делись? Оглядевшись, она увидела в дальнем конце что-то похожее на спящего. Наконец, сейчас я их разбужу и спрошу, в чем дело. Сколько, в конце концов, можно спать? Я полетела навстречу новой компании, радуясь предстоящему общению. Подлетая к спящим домой с поздней, с точки зрения голубя, час, она увидела, наконец, то, что так долго искала, рассыпанное зерно. Интересно, голуби спят прямо посреди кучи зерна. Неужели они до того объелись, что свалились спать прямо здесь? И я радостно приземлилась и уже собиралась приступить к долгожданной траве. Как взгляд ее упал на ближайшего голубя. Голубь как-то странно лежал на боку, разметав крылья. Голова была повернута в бок. И я пригляделась, голубь не дышал. Медленно до ей начало доходить происходящее. Она вспорхнула, села повыше, на бортик, окаймляющий крышу. Голуби лежали в неестественных позах. Много голубей, разных, сизых и белых, рыжих и вкрапел, молодых и старых, совсем еще птенцов и явных сторожей. Был совсем юный голубь, накрыл крылышком голову, будто собрался поспать. А вон тот рыжий с белым пожилой голубь застыл с разметанной в сторону крыльев, как будто в последний момент хотел улететь, но не смог. Они все умерли от ужаса увиденного, и я застыла. То, что у нее есть крылья, как-то подзабылось. Кажется, время остановилось. Ставшее солнце как будто скрылось за тучей. Звуки, присущие просыпающемуся городу, вдруг исчезли. На минуту с минуту и я сидела, застыв с полурасправленными крыльями. Потом сорвалась с места и, несмотря вниз по сторонам, понеслась, куда глаза глядели. Глаза как раз и не глядели. Голубка будто ничего не видел. Перед глазами до сих пор стоял рыжий белый пожилой голубь с расправленными крыльями. Он понял, в чем дело, и хотел лететь, и наверняка хотел предупредить остальных. Но слишком поздно. Он не смог. Если бы голуби умели плакать. Глаза были сухие, но сердце их обливалось слезами. Она уже сталкивалась со смертью, знала, что это такое. Мама показывала, чего опасаться. Показывала, как умерли голуби, наевшиеся трав для крыс. Неужели здесь тоже есть крысы? Или это не от крыс? Нет, это не может быть, ведь это город. Прекрасный город, мечта. Сколько так уже летела и она не могла сказать. Очнулась только, когда совсем выбилась из сил. Криво приземлившись на обочину какой-то широкой дороги, я уселась прямо на мелкие камешки и с лозы положила крылья. В голову ничего не лезло. Посидев так какое-то время, приходя в себя, голубка снова почувствовала голод. Нет, не так. Голод. И я вспомнила, что она ничего не ела с вчерашнего дня. И вдруг никогда захотелось плакать.
взмахнув подрагивавшими крыльями. Голубка поднялась в воздух в надежде все-таки найти еды. Поднявшись в воздух и оглядевшись, я поняла, что удалилась от центра очень далеко. Кажется, я где-то на окраине. Продолжение следует. Итак, дорогие мои зрители, сегодня мы закончили читать сказку белой голубки, которую зовут Ия. Автор сказки Солара Лайв 3 восьмерки. Я надеюсь, вы плодотворно провели время и расслабились. Спокойной ночи, дорогие мои. Не забудьте